свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал до твоего уверования. О, Господь, мы величаем Тебя на этом месте. Мы благодарим Тебя, Господь. Аллилуйя. Мы благодарим Тебя, Святой Бог. Святый, святый, святый. Спасибо Тебе. Рембо синдара мамамбере бере бере биля гарабороло сая. Kendala bababida gadaborolo sombre shindara bagabroso колофренде кида гадабороло штидея. Благодарим Тебя, Господь. Благодарим за Твое освящение. Господь Бог, спасибо Тебе. О, ремосинда карабосикития, Ты освятил нас. Ты отделил каждого из нас для себя. Господь, Ты отделил нас для себя, для Своего святого. Господь Бог, спасибо Тебе. Мы благодарим Тебя, Господь. Мы благодарим, что никто ничего не сделал для этого, но, Господь, это Твоя любовь, Твоя милость и благость. Господь, мы говорим спасибо Тебе, что Ты ведешь нас. Мы говорим Тебе спасибо, Господь, что во всякое время, Господь, во всякое время, а времена бывают разные, во всякое время, Господь Бог, мы можем чувствовать Твою руку. Во всякое время, Господь, мы можем просто ощущать Твое присутствие, Твое водительство, Твое нежное и любящее прикосновение. Господь, мы благодарим Тебя, что во всякое время, Боже, когда мы проходим ночью иногда, Господи, во время ночи, Господь, там свет Твой появляется для нас. Во время холода, Господь, там Твое тепло приходит для нас. Во время засухи, Господь, Твой дождь проливается с небес для нас. Господи, во время уныния, Господь, радость Твоя, Боже, приходит для нас. Господи, во время беспокойства, казалось бы, мир Твой, Он приходит к нам. Господь, спасибо Тебе. О, мы величаем имя Твое. Мы благодарим Тебя, Господь. Благодарим Тебя, Господи, благодарим. Аллилуйя. Кендoro губро сондория габара бира гадабурулу синдара бага биде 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 биде. Риндара мама минара манgamburulu soya. Shindara baga bira gadabурулу сонdoria мама биде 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 ланде. Аллилуйя. Просто молись в духе. Если ты крещен, Духом Святым, и ты можешь на языках, просто давайте будем молиться на языках. Река баба буду бида гада бурулу сондори ала сея. Аламаше оя. Kindara bosoria mama mbresindara boshi kirapanda. Hermo sindoria frende kiragabrosoria fare la bosheya. Alléluia rabasendere bedeleya. Oh Господь, благодарим Рембоко Боролошея. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Благодарим Тебя, Царь царей. Nous te remercions, le Roi des rois, За Твое присутствие среди pour ta нас. présence parmi nous. Да, Господь, Oui, Seigneur, Ты здесь, tu es parmi nous. Духом Святым. Au travers de ton Esprit Saint, Ты говорил в Своем Слове, tu déclares dans ta parole что Ты обрадуешь свой народ в Своем доме. et que tu es rageux de voir ton peuple dans ta maison. Господь Бог, Seigneur Dieu, Господь Бог, Seigneur Dieu, спасибо Тебе, что мы имеем эту возможность быть здесь. merci parce que nous avons cette possibilité, cette opportunité d'être pas ici. Да, Господь, Oui, Seigneur, все это Твоя благодать. tout c'est par ta grâce. Все это Твоя милость. Tout c'est par ta grâce. И все это, Господи Божий, Tout cela, Твоя любовь. c'est ton amour. Ты любишь нас. Tu nous aimes, Ты любишь нас. tu nous aimes, Ты любишь нас. tu nous aimes, Ты любишь каждого, кто на этом tu месте. aimes chacun qui est dans И cet не endroit. только здесь. Ты любишь всех людей, Pas Господь. juste ici, mais toutes les personnes.
Ты есть любовь. Tu es amour. Благодарим Тебя. Je te remercie. Благодарим Тебя Nous te remercions за эту любовь, которую Ты возлюбил каждого из нас. de cet amour que tu as aimé chacun d'entre И я nous. молюсь, Господь, Je prie, чтобы Seigneur, нам, Господь Бог, que nous, Seigneur, осознавать эту любовь. et que nous Чтобы reconnaissons cet нам, amour. Господь Бог, Que nous, Seigneur, принять эту любовь. que nous recevons cet Чтобы amour. нам, Господи Que Божий, nous, Seigneur Dieu, ходить в этой любви. marcher dans cet Чтобы нам, amour. Господи Божий, Que nous, Seigneur Dieu, ходить, Боже, в Твоей силе, Marcher dans ta силе puissance. Твоей любви, La puissance de ton силе, amour. Господь Божий, Твоей благодати, La puissance de tes силе, grâces. Господь Бог, Твоих откровений, La puissance de tes силе révélations. Твоего Слова, La puissance de ta parole. силе чудес и La знамений. puissance des miracles et des prodiges. Благодарим Тебя, Je Господь. vous remercie, Seigneur. Благодарим, te что remercions, мы Seigneur. не Et проигравшие. que nous ne sommes pas ceux qui sont vaincus. Нет, Господь, Non, Seigneur. мы победители. Nous sommes les Мы victorieux. победители. Nous sommes les Потому что victorieux. в нас Parce que en nous, тот, который победил. celui qui a В vaincu, нас en nous, тот, который победил. celui qui a vaincu, Тот, который победил. celui qui a vaincu, Он одержал победу. il a eu la victoire. Христос Иисус. Jésus-Christ, Он одержал победу. il a eu la И Он victoire. подарил нам эту победу. Et il nous a fait cadeau de cette victoire. Благодарим Тебя, Мы Тебя remercions. что мы сегодня являемся победителями. Et qu'aujourd'hui nous sommes des victorieux. Вопреки того, что мы можем услышать, знать или чувствовать. Peu importe ce que nous entendons, ce que nous sentons, bien ce que nous Мы voyons. можем знать одно. Nous pouvons connaître Мы une можем chose. знать одно. Nous pouvons connaître Мы une можем chose. знать, что мы победители. Nous pouvons connaître que Это nous sommes des знание victorieux. не потому, что мы такие умные, но это знание дает нам Дух Святой. Et cette connaissance, ce n'est pas parce que nous sommes intelligents, cette connaissance nous est donnée par l'Esprit Saint. Это знание открывает нам Дух Святой. Et cette connaissance nous est révélée par l'Esprit Saint. Да, Oui. Дух Святой. Oui, Esprit Потому Saint. что Библия говорит нам, Parce que la Bible когда déclare Дух Святой придет, que quand Он viendra l'Esprit Saint, напомнит нам все. il va vous rappeler tout. Он напомнит нам. Il va vous Он rappeler. напомнит. Il va rappeler. Он напоминает сегодня. Il te rappelle Он aujourd'hui. напоминает каждому Il сегодня. rappelle chacun d'entre nous Он aujourd'hui. напоминает каждому Il сегодня, rappelle chacun d'entre nous что aujourd'hui Иисус Христос уже победил. que Jésus-Christ a déjà И vaincu. тебе не нужно жить в Et tu поражении. n'as pas И besoin тебе de не нужно vivre жить в dans- унынии. Tu ne dois pas И тебе vivre не dans нужно le жить в problème. страхе. Tu ne peux pas vivre Тебе dans la не нужно peur. жить в недовольстве. Tu ne dois pas Тебе не vivre dans нужно le- жить, Tu dois как vivre. сказать, в проблемах постоянных. Tu ne dois pas vivre de façon permanente dans des problèmes. Тебе нужно жить Tu dois во Христе. En Jésus. Тебе нужно ходить во Tu Христе. dois marcher en Тебе нужно Jésus. ходить в Tu победе. dois marcher dans la Ходи victoire. в победе. Marche dans la victoire. Имей мышление Fais победителя. la pensée de celui qui est Потому что victorieux. Христос уже Parce победил. que Jésus-Christ a vaincu. Потому что Христос уже победил. Parce que Jésus-Christ a vaincu. Благодарим Тебя, Господь, Nous te remercions, что Seigneur. мы победители. Que nous Аллилуйя. sommes victorieux. Благодарим, Nous te что remercions. мы являемся победителями. Que nous- Притом мы победители в каждой сфере. Et nous sommes victorieux dans toutes les sphères de notre vie. Да, Господь, Oui, Seigneur. мы победители. Nous sommes des В victorieux. каждой сфере нашей Dans жизни. chaque sphère de notre vie. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Благословляем имя Твое. Nous bénissons ton nom. Благословляем имя Твое. Bénissons ton nom. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Amen. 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 Аллилуйя. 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 Alléluia. Послушайте. Écoutez-moi. Знаете, Vous savez? это совсем, возможно, не очень духовно, то, что я скажу, Ce que je dirais peut-être c'est pas trop spirituel, но mais даже в спорте même dans le sport, есть такое, иметь мышление. il y a quelque chose qu'il faut avoir la pensée. Мышление победителя. Il faut avoir l'intelligence ou bien la pensée de celui qui est victorieux. Амен. Amen. Это очень важно. C'est très important. Иметь, ты еще не победитель. Ты даже еще не победил другого, Tu n'es pas encore victorieux, tu n'as pas encore vaincu l'autre, но ты уже приходишь на том поле et tu viens déjà sur le terrain как победитель. comme quelqu'un qui est déjà Ты victorieux. ведешь себя Tu te comportes как победитель. comme un victorieux. Ты ходишь Tu marches как победитель. comme victorieux. Смотрите, в чем было преимущество
shestva Galiafa krome yevo rosta. Et regardez quel était l'avantage que Goliath avait à part sa taille. Потому что он вел себя Parce qu'il se comportait как победитель. comme un victorieux. Amen. Amen. Он вел себя как победитель. Il se comportait comme un victorieux. И он был один. Et il était unique. Il était le seul. Там напротив него была армия. Et devant lui, il y avait une armée. И он выходил. Et il Написано. sortait devant cette armée. То есть его армия оставалась сзади, он выходил сам, и он ходил, он говорил, пожалуйста, я вышел, кто? Et son armée restait derrière, il sortait, il disait à l'armée israélienne, je suis sorti, qui peut venir se combattre contre moi? Это очень важно обновлять разум. C'est très important de renouveler notre intelligence. И думать, как тот, который уже победил. Et penser comme celui qui a déjà eu la victoire. Вести себя словно, как ты уже победил. Et se comporter comme si tu as déjà vaincu, tu as déjà la victoire. И ты даже не заметишь, как ты и победишь. Et tu ne vas même pas remarquer comment tu vas avoir cette victoire. Амен. Amen. Я вам скажу, Et je vous dis, если ты перестанешь, si tu arrêtes, или же ты прекратишь постоянно стоять и бороться с грехом. Я во имя Иисуса, я связываю себе грех. Я тебя повелеваю, я на тебя прыгаю. et tu arrêtes tout le temps de te battre contre le péché, au nom de Jésus, je te lie, je te casse, je te détruis. Ты просто вот здесь. Seulement ici, Ты будешь понимать, что я его уже победил. et tu dois comprendre que tu as déjà eu la victoire sur le péché. Часто на него внимания не обращать. Et souvent ne plus porter beaucoup plus d'attention sur lui. Ты не заметишь, Et tu ne vas pas remarquer как ты уже и уже победил. et comment tu as déjà eu la victoire. Амин. И это Амен. важно. И Не это important. фокусируй свое мышление. Вот как эта проблема у меня. Как эта проблема. И тем самым ты живешь проблемой. Ты питаешь разум проблемой. Et ne vis pas avec une pensée focalisée sur ton problème, comment résoudre ce problème, comment le faire. Si tu le fais de la sorte, tu nourris ce problème. Я не говорю, что мы должны все как мне обратить внимание. Я говорю, когда ты этим живешь, то есть как это становится как образом твоей жизни. Je ne dis pas que nous ne devons pas faire attention à ces problèmes. Je dis que quand tu vis cela de tous les jours, ça devient comme une manière pour toi de vivre, de penser seulement à cela. Есть люди, Il y a des gens, ты встретишь его, tu vas le rencontrer, даже не спрашивай ничего. tu ne lui poses absolument rien, aucune question. Ты поймешь, это проблема. Tu comprendras que lui, il a des problèmes. То есть ты даже не поймешь, что вот у него не то, что у него, он уже является проблемой уже. En le voyant, tu comprends que ce n'est pas qu'il a des problèmes. Tu le vois déjà lui-même, c'est déjà un problème. Почему? Pourquoi? Ну потому что он отдельно себя эту одежду, эту проблему, ну это, то есть и проблема, и его личность стали тождественными. Et c'est parce qu'il a mis sur lui cet habit de ce problème, et le problème et sa personnalité sont devenus un. Поэтому он проблема постоянно. Voilà pourquoi il a tout le temps des problèmes. Послушайте, Écoutez-moi, когда Иисус, quand Jésus, такие откровения приходят, когда Иисус il y a une révélation qui est venue, quand Jésus, позвал Вартимея, quand il a appelé Bartimée, что он ему сказал qu'est-ce qu'il сначала? lui a dit? Сними то, что тебе отождествляет с твоей проблемой. Il dit, enlève celui qui t'identifie à ton problème. Сними свою одежду, которая тебя отождествляет. Потому что когда видели человека так одетый, они знали, что он такой. Et enlève cet habit qui te définit par rapport à ton problème, parce que dans l'ancien temps, quand on voyait une personne habillée de la sorte, on savait que c'est une personne qui avait tel problème. Даже если у него нет проблемы, если он так одет, сядет, скажет, он такой. Même s'il n'avait pas le problème, mais s'il était habillé de la sorte, on allait dire qu'il a tel problème. Поэтому Иисус сказал, Voilà pourquoi Jésus a dit, иди. viens. А Вартимей понял, Bartimée a pensé, il a dit oui. non, я туда пойду. Не, он снял. Non, je ne vais pas aller là-bas. Il a Он enlevé. выкинул то, что отождествляло его с проблемой. Il a enlevé cet habit qui le définissait par rapport à cette situation qu'il avait. И он пришел ко Христу. Il est venu à Jésus-Christ. Послушайте, Écoutez-moi, дорогие. écoutez-moi, cher. Бог хороший Бог. Dieu, c'est un Dieu qui est bon. Амен. Амен. Бог верен. Dieu est fidèle. Бог добр. Dieu est bon. Бог прекрасен. Dieu est merveilleux. Я вам скажу, Je что-то, vous возможно, dirai. это вас разочарует. Peut-être ça va vous décevoir.
Даже если все уйдут, я останусь с Богом. Я Même хочу si быть с tout le Богом. monde va partir, moi je vais demeurer et je vais rester avec lui. Я хочу быть с Богом. Je veux être avec Даже если Dieu. я, пастор, папа, ушел в мир, ты должен остаться с Богом. Même si moi, le pasteur, je suis reparti dans le monde, mais toi, tu dois demeurer avec Dieu. Амен. Amen. Послушайте, Écoutez-moi. нету лучше, Il n'y a rien de meilleur. нету Il прекраснее. n'y a rien d'excellent. Бог. Dieu. Вот. Думай, как Бог думает. Pense comme Dieu pense. Посмотри, как Бог смотрит. Regarde comment regarde Dieu. Тогда ты увидишь, Et tu verras что те же самые ситуации, la même situation. ты будешь смотреть на него, на ту же самую ситуацию. Tu vas regarder à la même situation. Не то, «А, это ты». Tu ne vas pas le regarder d'en haut. Tu vas dire, ah, c'est pas toi. Ты будешь смотреть, Tu «А, vas le regarder, tu te dis, ah, c'est d'en haut. это ты». C'est toi? Та же самая проблема. Le même problème. Или ты пугаешься, Ou tu as peur de ce problème en criant. или ты смотришь на ту же проблему, Ou ту bien же tu самую проблему. regardes au même problème. И я вам скажу, Et je vous dirai, когда ты смотришь, «А, это ты», quand tu regardes le problème d'en haut, tu dis, ah, c'est toi. тебе легче найти пути выхода. Il est beaucoup plus facile pour toi de trouver un issue. Чем когда ты уже парализован, как страхом перед проблемой, À plus forte raison, quand tu es déjà paralysé par la peur de ce grand problème, у тебя даже нет времени просто успокоиться и думать. tu n'as même pas le temps de penser comment sortir de cette situation. Иногда решение будет рядом. Parfois, la résolution est juste à côté. Иногда решение рядом. Parfois, la résolution est à côté. Иногда решение рядом. Parfois, la résolution est à côté. Израильтяне Les Israéliens, ходили. ils marchaient. О, Господь, Oh Seigneur, нам пить, мы хотим пить. nous Сколько voulons можно boire. ходить? Nous voulons boire, nous Сколько avons можно soif. ходить? Combien de fois on peut encore О, continuer à всё, всё. marcher? Моисей, ты виноват. Давай, сиди сюда. Moïse, c'est toi qui es fautif. Ты виноват. C'est toi qui es fautif. Мы хотим пить. Nous voulons boire. Мы хотим пить. Nous Пить. voulons boire. Пить. Nous voulons Пить. boire. Они пить, Boire, сняли boire. рэп. О, мы хотим пить. Nous voulons boire. Мы хотим пить. Nous voulons boire. И пить, пить, пить. Boire, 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 boire. Моисей пришел к Богу. Moïse est venu à Dieu. Господи, Seigneur, смотри, твой regarde, народ пить, ton peuple пить хочет. veut boire. Что мне делать? Qu'est-ce que je dois faire? Там написано очень просто. Et là-bas, il est écrit, c'est facile, simple. Бог указал ему, Dieu lui a montré, возьми палку il dit, prends ton bâton и удар. et Scalé. frappe à ce rocher. Амин. Amen. Амин. Amen. Когда в Ветхом Завете Dans l'Ancien Testament, ну как, дети пророков, они пошли, чтобы построить, резать деревья, чтобы построить дома. et les enfants du prophète sont partis couper les arbres pour construire des maisons. Они взяли своего, старого, он пророком был, он старый уже был. Ils ont pris un ancien prophète qui était déjà avant son âge. И он с ним тоже шел. Il partait également avec eux. И они пришли, они начали, знаете, рубать. Ils sont venus, ils ont commencé à couper les arbres. И пока они там работали, топор упал. Pendant qu'ils travaillaient, le marteau est tombé. La hache est tombée dans l'eau. Ну, попытались нету, пришли к старшему, ну. Ils ont essayé de faire, ils ne pouvaient pas, ils sont venus chez ce prophète qui était... Написано, Il est écrit, что он взял et lui, il a pris, один брусок, который там находился. il a pris un bâton qui était là, Брусок, ну, как morceau de bois. un morceau de bois, Он взял и бросил. et il a jeté. Что я хочу показать? Et qu'est-ce que je veux montrer? Иногда решение, которое мы вот орем, Et parfois, la résolution, la solution pour laquelle nous crions, иногда это рядом с нами. parfois, elle est à côté de nous. Настолько рядом, Elle est tellement proche de nous что мы просто не замечаем, потому что мы поражены страхом проблемы самой. et que nous ne le remarquons pas parce que nous sommes paralysés par la crainte, par la peur de ce grand problème.
No когда ты смотришь на проблемы глазами Бога, Et quand tu regardes au problème avec les yeux de Dieu, ты обнаруживаешь, et tu vas remarquer что ты становишься спокойным. et que tu deviens maintenant calme. Это первое, что приходит. C'est la première chose qui Ты vient. становишься спокойным. Tu sens que tu es calme. Мир наполняет твое сердце. Tu sens que la paix remplit ton cœur. И ты начинаешь думать правильно. Et tu commences à très bien Ты начинаешь réfléchir. размышлять, то есть ты начинаешь мыслить, как сказать, не от страха, не от того, ты мыслишь здраво. Et tu commences à penser de façon correcte, pas par rapport à la crainte. Амен. Amen. Это важно. C'est important. Это важно. C'est important, les saints. Поэтому Voilà pourquoi имей tu dois avoir мышление Бога. la pensée de Dieu. А мышление Бога La pensée de Dieu, это мышление победы. et c'est la pensée de quelqu'un qui Это est никогда не было victorieux. мышлением поражения. C'est jamais la pensée de celui qui a perdu. Нет. Non. Бог Dieu никогда n'a не jamais, проигрывает. n'a jamais perdu. Амен. Амен. Бог никогда не Dieu n'a проигрывает. jamais perdu. Бог никогда не проигрывает. Dieu n'a jamais perdu. И почему вы думаете, Et pourquoi vous что pensez, мы его дети, nous, ces enfants, мы должны проигрывать? nous devons perdre? Почему? Pourquoi? Иисус написано, Il est Он écrit. всегда побеждал. Jésus avait toujours la victoire. Почему? Pourquoi? La Ответ question написано, est что simple. я вижу Отца Творящего, Et je vois le Père qui accomplit, и я творю. et moi également, j'accomplis. Если мы с тобой, мы будем видеть Отца побеждающего всегда, Et si vous et moi, nous allons voir le Père qui a toujours la victoire, то и мы И будем ну- тоже ходить в победе. nous allons également marcher dans la victoire. Победа прежде всего здесь, между... Амен. La victoire est d'abord au niveau de ta tête, entre tes deux oreilles. Амен. Амен. Вот здесь, где победа прежде всего. Ici, là où il y Не a la здесь, victoire. не здесь, C'est pas прежде là où всего les mains, c'est победа. au niveau de la tête. Амен. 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 Мы благословим наших детей во имя Иисуса Христа. Амен. Bénissons nos Я хочу enfants. несколько секунд вашего внимания. У меня есть маленькое свидетельство, Je vais prendre un tout petit peu de votre temps. J'ai un peu un témoignage. но оно поднимает большую веру. Et ce témoignage élève une grande foi. На работе у меня есть сотрудник, Au travail, j'ai un collègue, он мусульманин, c'est un musulman. и летом, когда я был на больничном, Et l'été, quand j'étais en arrêt de maladie, мы с ним встретились в гараже, где ремонтируют траки. on s'est rencontré avec lui au garage, là où nous faisons la réparation de nos camions. И несколько лет до этого у него была травма колена, он повредил колено, у него там кусок хряща, кусок кости отломался, ему удалили, и его это беспокоило. Et quelques années avant cela, il avait un problème au niveau de son genou. Il avait fait comme un petit accident. Il avait un os, il avait un problème avec ça. И когда мы с ним встретились, я спросил у него, как твоя нога? Et quand on s'est rencontré avec lui, je lui ai dit, comment ta jambe? Он говорит, ну он хромает, он говорит, меня это беспокоит, меня болит, и как бы это мне приносит дискомфорт. Il dit, ça me fait mal, et je suis obligé de tirer ma jambe et ça m'apporte un disconfort. И мы с ним немножко пообщались, и я ему потом говорю, можно я за тебя помолюсь? Et nous avons parlé avec lui, je lui ai posé la question, est-ce que je peux prier pour toi? И он говорит, да, конечно. Il dit, oui, bien sûr. Но он не ожидал, как бы я говорю, хорошо, мы сейчас помолимся. А он думал, что я буду молиться где-то дома, завтра там или еще как-то. Et il ne s'attendait pas que j'allais prier immédiatement pour lui. Il pensait que c'était à la maison, demain j'allais prier pour lui. И мы начали с ним, я как бы сделал шаг вперед, Et j'ai fait un pas en avant. то есть я проявил инициативу, и он уже вроде согласился. Et j'ai pris l'initiative et lui, il a accepté. И мы с ним помолились простой молитвой. Я помолился, Господь, Отец, во имя Иисуса, я говорю, мы молимся за исцеление, я говорю этому колену исцелиться. Et nous avons prié une simple prière avec lui. Je lui ai dit, Seigneur, au nom de Jésus-Christ, nous prions pour la guérison pour ce genou. И я сказал в конце, так как мы христиане, мы молимся во имя Иисуса Христа. Et je lui ai dit à la fin, étant donné que nous sommes des chrétiens, nous prions Мы au не nom de должны стесняться Jésus-Christ. нашего Бога. Аминь. Et nous ne devons pas avoir honte de notre Dieu. Амен. Amen. И мы с ним помолились. Et nous avons prié Это avec lui. заняло 30-40 секунд. Ça a pris 30-40 secondes. И после этого я сказал аминь. Я ему Après пожал cela, j'ai руку, dit сказал, ты Amen. здоров. Et je lui ai dit que toi, tu es guéri. И потом после этого, по-моему, Après cela, в этот же день или через день мы собирались здесь, у нас было молитвенное служение, я об этом тоже немножко рассказывал. Je pense que c'était ici, un jour après cela, ou bien le même jour, nous étions ici, il y avait un culte de prière. Во вторник. C'était un mardi. И я тоже об этом рассказал, засвидетельствовал, Et как j'ai également свершившийся факт. témoigné de cela.
И когда я начал работать где-то в конце сентября, в октябре, примерно так, Et quand j'ai commencé, repris le travail en fin septembre, début octobre, и я его опять встретил, я спрашиваю, как твои дела? et je l'ai rencontré, je lui ai dit, comment ça va chez toi? Как твое колено? Comment ton genou? Он говорит, я не знаю, как мое колено, но оно меня не беспокоит, у меня не болит. Et je dis, il dit, je sais pas, moi mon Он genou он il me ходит fait pas mal. ровно, он не хромает, он ходит Il абсолютно ровно. marche correctement, il n'est pas là en train de tuer. И в пятницу я его еще раз встретил, я его давно не видел, вот еще раз его встретил в пятницу. Le vendredi encore, je l'ai rencontré parce qu'il y a longtemps que je l'ai pas vu. И я у него еще раз спрашиваю, как твое колено? Je lui ai encore posé la question, comment ton genou? А он говорит, Бог позаботился об этом. Il dit que Dieu s'en est occupé. Меня это не беспокоит вообще, я даже забыл. Tout ça là, ça ne m'interpelle plus, j'ai oublié cela. И иногда, как пастор говорил, когда есть проблема, мы думаем, что где-то это далеко, надо прорывать небеса, надо что-то делать, надо искать выход. Но на самом деле ответ находится рядом. Comme a dit le pasteur, souvent quand nous avons un problème, nous pensons qu'il faut aller chercher au niveau du ciel, qu'il est loin, alors que la solution, la résolution est à côté. Вот я сейчас стою возле креста, и Je здесь suis là есть maintenant ответ. à côté de la croix, Потому что Иисус Христос на кресте, parce que Jésus-Christ sur la croix, Он завершил свою работу. il a accompli son œuvre И Он стал победителем. et il est devenu le victorieux. И так как мы в Иисусе Христе, Étant мы donné que nous больше, чем sommes en победители. Jésus-Christ, nous sommes plus que victorieux. Потому что Иисус Христос, Он сражался. Parce que Jésus-Christ a combattu. Мы просто приносим эту победу в жизнь людей. Et nous amenons cette victoire dans la vie des gens. Слава Господу. Gloire à Dieu. Аминь. Amen. Отец, что бы мы ни проходили, Ты сказал, что будете проходить через огонь, и не опалит вас. Ты сказал, что будете проходить через воды, и они не утопят вас. Ты сказал, что Ты устраиваешь путь перед нами. Et tu as dit, tu mets un chemin devant nous. Мы доверяем Тебе. Nous te faisons confiance. Мы доверяем Тебе. Nous te faisons confiance. Мы доверяем Тебе, Nous te faisons confiance. потому что Ты благой Бог. Parce que tu es un Dieu qui est merveilleux. В глубинах вод меня призвал Ты, мне не пройти их без Тебя. Но вера крепнет в океанах, там явишь мне, Господь, себя. Я имя Бог Твое зову, и взгляд я с волн на Тебя смещу. Душе моей Ты дашь покой во время бурь. Скажи, ведь я в Тебе, а Ты во мне. Я в Тебе, Ты во мне. Ты во мне, Дух Святой. В пучинах больше благодати, рукой своей меня спасешь. Где страх объял и нет опоры, Ты не подводил и не подведешь. Я имя Бог Твое зову, и взгляд я с волн на Тебя смещу. Душе моей Ты дашь покой во время бурь, ведь я в Тебе, а Ты во мне. О-о-о.
ведет меня по водам, туда, куда призвал Он. И в глубинах тех, что не преодолеть мне, станет вера моя крепче, когда рядом мой Спаситель. Безгранично доверяюсь Духу Бога, пусть ведет меня по водам, туда, куда призвал Он. И в глубинах тех, что не преодолеть мне, станет вера моя крепче, когда рядом мой Спаситель. Безгранично доверяюсь Духу Бога, пусть ведет меня по водам, туда, куда призвал Он. И в глубинах тех, что не преодолеть мне, станет вера моя крепче, когда рядом мой Спаситель. Безгранично доверяюсь Духу Бога, пусть ведет меня по водам, туда, куда призвал Он. И в глубинах тех, что не преодолеть мне, станет вера моя крепче, когда рядом мой Спаситель. Spirit leads me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be much stronger in the presence of my Savior. Spirit leads me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be much stronger in the presence of my Savior. So I will call upon your name and keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest in your embrace. So I am yours, and you are mine. Oh, you are mine. Ведь я в тебе, а ты во мне, и ты мой Бог. Я благодарю тебя. Мы славим тебя, Господь. Спасибо тебе, Отец. Спасибо тебе, Отец, Merci за это откровение сыновства. Спасибо de тебе, la Отец. révélation de l'adoption. Мы благодарим тебя. Nous te remercions. Мы благодарим тебя
Тебя, что мы возлюблены Тобой. Nous te remercions parce que nous sommes tes bien-aimés. Господь, спасибо Seigneur, Тебе. merci à toi Это совершенная любовь, de cet amour parfait которая покрывает каждый наш недостаток. et qui couvre tous nos sphères. Спасибо Тебе, Merci что Ты не судишь. et que tu ne nous juges pas. Спасибо Тебе, Merci что Ты, Господь, не тычешь на наши проколы и грехи, et toi tu n'accomplis pas nos péchés потому что Иисус уже заплатил. parce que Jésus a déjà payé. Спасибо Тебе. Merci Господь, мы приходим в присутствие Твое Seigneur, nous venons dans ta présence без страха и осуждения, sans avoir la peur d'être jugé потому что мы знаем, что Ты любящий Папа. parce que nous savons que tu es un Père qui aime И это любовь, которая наполняет нас. et cet amour qui nous remplit, Это благодать, которая наполняет нас. cette grâce qui nous remplit Она дает нам силы et nous donne la force, la не puissance грешить. de ne pas pécher. Она дает нам желание Il nous donne le désir жить правильно, так как хочешь Ты. de vivre selon tes recommandations, selon ce que tu veux. Мы знаем, Бог, что это не по нашим силам, не по нашим заслугам, Seigneur, nous savons que ce n'est pas par nos œuvres ou bien par notre force, но по благодати, mais par la grâce которая пришла в этот мир qui est venue dans ce monde через нашего Господа Иисуса Христа. au travers de notre Seigneur Jésus-Christ. Спасибо Тебе, Бог. Merci Seigneur. Спасибо Тебе, Отец, Merci Père за эту всеобъемлющую любовь, de ton amour qui nous enveloppe, которая меняет наши сердца, qui enveloppe nos cœurs которая меняет наши жизни, et qui change nos vies, которая меняет людей вокруг нас. qui change tout au devant nous. Потому что через эту любовь Parce qu'au travers de cet amour, этот мир познает, ce monde connaîtra что мы Твои дети. que nous sommes tes enfants. Веди нас, Дух Святой, каждое мгновение нашей жизни, Et en tout moment dans notre vie, чтобы мы являли этому миру et que nous révélons à ce monde настоящих сынов и дочерей Божьих. et que nous sommes des réels enfants et filles de Dieu. Да, Господь, чтобы мы были открытым письмом для этого мира, Oui, Seigneur, que nous soyons une lettre ouverte pour ce monde, Твоим письмом любви. ta lettre d'amour. Господь, понятно, мы несовершенны. Seigneur, oui, nous ne sommes pas parfaits. И там, где мы еще не делаем как правильно, Là où nous ne faisons pas encore les choses comme cela se мы знаем, doit, что Твоя благодать, она покрывает нас. nous savons que ta grâce nous couvre И Твоя любовь, она исправляет нас. et que ton amour nous corrige. И пусть мы, может быть, еще не такие, какие мы должны быть, Et peut-être nous ne sommes pas comme celui que nous но мы devons уже не être, такие, как мы были вчера. mais nous ne sommes pas comme ceux que Мы nous уже étions hier. изменяемся и идем вперед. Nous changeons et nous allons Мы de уже видим l'avance. изменения в нашей Et nous жизни. voyons des Мы changements уже dans видим nos эту vies. победу. Nous voyons déjà Мы уже cette видим victoire. этот прорыв. Nous voyons déjà Мы уже ce видим эти réveil. изменения. Nous voyons ces Мы уже changements. видим обновленный Nous разум. voyons ces Мы renouvellements уже видим, de как эта любовь l'intelligence. проявляется через Nous voyons нас. comment cet Как amour эта se любовь révèle au travers обнимает de nous. этот мир. Que cet Мы amour, уже comment видим, ils как эта enveloppent любовь ce monde. изменяет этот Et город. nous voyons comment Она l'amour изменяет эту change страну. ce pays, Через cette нас. ville, au travers de nous. Через нас. Au travers de nous. Спасибо Тебе, Иисус. Merci Jésus-Christ. Благодарим Тебя. Nous te remercions. Славим Тебя. Nous t'élevons. Acclamons pour Dieu. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Бог достоин Божьей славы. Dieu mérite la gloire. Он достоин всей славы. Il Он mérite toute la прекрасен. gloire. Il est merveilleux. Он чудесен. Il est merveilleux. Аллилуйя. Alléluia. Amen, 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 amen. Amen. Прославление большое спасибо, пусть Бог вас благословит. Que le Дайте Seigneur Богу bénisse. славу за них, пожалуйста. Acclamons Слава le Богу, Seigneur спасибо pour eux, большое. s'il vous plaît. И присаживайтесь. Asseyez-vous, s'il vous plaît. Слава Богу. Gloire à Dieu. И пока тут стоял, сестра Елена подошла ко мне, что у нее свидетельство есть. Pendant que nous étions là, la sœur Léna est venue me voir qu'elle a un témoignage. Если можно, какой-то микрофон. J'ai déjà Что бы я ни appris, делала, peu importe ce que je по fais, дому à la стряпала, maison, что-то покупала, я tout сначала ce que прошу j'achète, Бога je помощи. demande toujours de А l'aide au тут на Seigneur. работе Et là, au travail, я
в сушилке вытащила сетку, J'ai fait почистила sortir и de заглянула la sécheuse вовнутрь, а там et j'ai столько regardé à пыли l'intérieur спрессованной. qu'il y avait И beaucoup я de решила poussière. там почистить. J'ai Думаю, я décidé de почищу, nettoyer. через сетку Et j'ai выйдет. nettoyé. Взяла небольшую палочку металлическую, там почистила, и палочка у меня провалилась. Et И я думаю, я же не могу чужую bâton машинку métallique est включать, tombé. потому что это палочка Et j'ai dit que je ne peux pas prendre la может machine de la барабан personne испортить. parce que ça peut gaspiller les choses là-bas. И я взяла побольше палочку Et и j'ai давай pris ее un long, вытаскивать. et j'ai Она commencé à faire sortir le ballon qui était и tombé. там зацепляется. Il est tombé, il est И parti, я il потом до s'accrochait. меня дошло. Et j'ai compris, Ответ-то рядом. la réponse И est à я, côté. я довольно долго там с этой J'ai essayé палочкой un peu боролась. d'enlever pendant longtemps. И потом говорю, отец, ты прости меня, что Après, я je тебя dis, не попросила Père, помощи. aide-moi parce que je t'ai pas demandé de Я l'aide. говорю, как достать эту палку, это Je fais comment чужая вещь, Comment faire машинка. sortir И ce просто métal? закрыла глаза, говорю, прости меня, J'ai отец. fermé les yeux, j'ai dit, И прямо, pardonne-moi. знаете, пришло такое, ты сделай петлю. Et И у меня il m'a прямо été dit que tu картина, fais как un nœud. эту петлю сделать, ну как для вязания. Я побежала за ниточкой, Comme on fait la couture, как je suis parti кулинарной. prendre un fil Палочку подтолкнула и петлю вдела. et j'ai fait, И когда алку, я давай так sortir славить ce Бога. barre de И métal вот, et j'ai ребята, commencé. ответ рядом. И вот и Дух La Святой мне réponse est à говорит, côté. ты записывай все, что я тебе говорю. Вот я Et l'Esprit Saint эти me dit, стикеры и écris tout ce que записываю, у меня je dis, такие tous les passages свидетельства bibliques. житейские. И я просто, почему, когда пастор говорил, Дух Святой говорит, Et quand le ты pasteur parlait, скажи l'Esprit вот Saint это, a что dit, vas-y, ободри народ, что ответ va, рядом, encourage и mon прежде peuple, чем dis que la что-то réponse est à делать, côté. давайте просить Бога Avant о de faire quoi que помощи. ce soit, demander И de наш l'aide au Бог, Seigneur. Он единый сущий, Он Et notre есть, Dieu Он est le есть même. сущий на небесах. Il est le Он seul, творящий unique au monde. чудеса. Il a И accompli les прямо miracles. сейчас я прошу Тебя, Et Отец, maintenant во même, имя Père, Иисуса au nom de Христа, Jésus-Christ, покажи Твою силу, Твою montre ta славу через puissance, ta Таню, gloire во имя au travers de Иисуса Tania, Христа. au Мы nom de просим Jésus-Christ. Тебя, Отец Nous te Бог. demandons. Ты единый сущий, Tu es творящий l'unique, чудеса. tu es Мы celui qui благодарим accomplit Тебя, les Папочка. miracles, nous te remercions. Amen. Бог хороший, аминь. Dieu est bon. Бог хороший, и Он прекрасен. Dieu est bon, il est merveilleux. Аллилуйя. Alléluia. И слава Богу, дорогие братья и сестры, Et gloire à Dieu, chers frères et sœurs, что мы собрали за это собрание, которое мы будем иметь. du fait que nous nous sommes réunis ici pour le culte que nous allons avoir. И на самом деле собрание начинается не когда я прихожу, сюда собрание уже, как мы, собрание уже идет. En réalité, le culte ne commence pas quand moi je sors ici pour prêcher, mais là, le culte commence dès le début. Аминь. Amen. Поэтому не нужно ждать Бога какой-то момент, вот сейчас, наверное, Бог будет. А Бог, он ну, во всякое время. Voilà pourquoi il ne faut pas attendre un moment particulier que voilà Dieu va arriver. Non, Dieu c'est à tout moment qu'il peut te révéler. Аминь. Amen. Слава Богу. Gloire à Dieu. Слава Богу. Gloire à Dieu. Скажи своему ближнему, Бог хороший. Dis à ton voisin que Dieu est bon. Скажи, Бог хороший. Dieu est bon. И я, как дитё Бога, Et moi, comme enfant de Dieu, тоже хороший. je suis aussi bon. Амен. Amen. Амен. Amen. Бог хороший. И Dieu мы est bon. хорошие. Et nous sommes également bons. То есть, на самом деле, твой ближний, он не твой враг. En Твой réalité, ближний, он дитё Бога. Ton voisin, Он il так n'est же pas ton хорош, ennemi. как ты хорош. Il est l'enfant de Dieu, il est aussi bon comme tu l'es également. Ты вообще хороший, а он хорош. Toi, tu es vraiment bon, mais lui, il est bon. Амен. Ты Амен. хороший, он хорош. Toi, tu es bon, mais lui, il est bon. Амен. Amen. Поэтому так и рассматривай. Voilà pourquoi il faut ближнего regarder своего. de cette Так и façon рассматривай ton христианскую voisin. жизнь. C'est comme ça qu'il faut voir la vie chrétienne. Она не сложная, Elle христианская n'est жизнь. pas compliquée. Она проста. Elle est simple. Когда мы доверяемся Богу. Et quand nous faisons confiance Я à Dieu, всегда говорю так, je dis souvent, что христианская жизнь не означает отсутствие проблем. la vie chrétienne ne veut pas dire que le manque de problèmes. Это был обман. Ça devrait être un mensonge. И мы бы все были обманщиками. Nous serons tous des menteurs. Мы знаем, что проблемы возникают. Nous savons qu'il y a des problèmes Мы qui знаем, что arrivent. трудности возникают. Nous savons qu'il y a des difficultés qui arrivent. Нет такого человека, который бы не был бы без трудностей. Il n'y a pas une personne qui n'a pas eu de difficultés dans sa vie. Разница всегда в том, как мы их проходим. La différence est comment nous passons au travers Разница de ces всегда, difficultés.
как ты строишь свое сердце по отношению к тому, что ты La проходишь. différence est comment tu construis ton cœur par rapport à ce que tu passes. Мы все что-то проходим. Nous passons tous au travers de quelque chose. Но всегда, как всегда, своя рубашка ближе к телу, Mais comme on le dit toujours, ta chemise est toujours plus proche de ton ты corps. думаешь, что твоя проблема это просто конец мира. Et tu penses que tes problèmes, c'est vraiment la fin du monde. Как всегда, то есть C'est твоя comme проблема, d'habitude. это вы просто не понимаете. Et vous là, vous ne comprenez pas mes problèmes. Вы Mes не problèmes. понимаете. Vous ne У comprenez меня pas. проблема. Moi, j'ai des Если problèmes. бы знали бы, Et si vous connaissez вы mes даже не problèmes, встали с кровати. vous n'aurez même pas pu vous mettre debout de votre lit. Ну хорошо, что ты не знаешь о соседних проблемах. Et c'est une bonne chose que tu которые ne у соседа connais есть. pas les problèmes du voisin, bien que le voisin existe. Амен. Amen. Послушай, Écoute-moi. христианская жизнь. La vie chrétienne, Это просто означает, что в этом плавании Иисус в твоей лодке. ça veut dire que dans cette navigation, Jésus se trouve dans ton navire. Амен. Amen. Dans ta barque, tu as Jésus avec toi. Dans la Амен. barque, Jésus est à bord. Амен. Amen. В твоей лодке, Dans ta barque, которая плывет по жизни, qui est en train de naviguer по жизни, dans la vie, есть Иисус Христос там. il y a Jésus qui est à l'intérieur. И как ты думаешь, Et comment tu penses, если Иисус Христос si Jésus-Christ, в твоей лодке, il se trouve dans ta barque, скажешь, не, если бы я был один, знаете, лодка бы, Иисус, он такой тяжелый, мы утонем. Да нет. tu dis non, mais si j'étais seul, ça devrait aller encore. Mais comme Jésus, il pèse un peu, nous allons... Нет. non, Pas de naufrage, rien. pas de naufrage. Иисус, Jésus, он не добавляет вес в твоей лодке. il n'ajoute pas le poids dans ta barque. Он ее облегчает. Твою. Il juste simplifie cela. Амен. Amen. Твоя лодка не становится тяжелее. Нет. Ta barque ne devient pas plus pesante. Нет. Non. Наоборот. Он- Иисус Христос, Bien au contraire, Jésus-Christ, входя в твою лодку, rentrant ou bien embarquant dans ta barque, облегчает тебе жизнь. il te facilite la vie. Облегчает мне жизнь. Il me facilite la vie. Показывает тебе, Il te montre как пройти плавание. comment traverser ou bien Указывает passer dans. тебя. Il te montre. Смотри, это противный ветер. Regarde, ça c'est un vent contraire. Давай мы так настроим. Et regarde, nous шлюп, allons да, как называется? mettre les voiles comme il se doit. А? Палуб, да? Les voiles. Парус, да. Билет, парус одинокий, вниз, Il Là, dit, всё, les хорошо. voiles qui sont blancs. Лермонтов, да? Да. C'est Lermontov qui disait. Окей. Итак, то есть, voilà. он тебе, если ветер такой попутный, Et si le vent est de ton côté, он dans la говорит, même возьми direction, парус, il te dit, il prend la voile, поставь так, il dit, mets de ce и côté. побыстрее пойдешь. Et tu vas aller plus vite. Он тебе постоянно указывает. Et permanemment, il est en train de te montrer. Поэтому каким бы ни был ветер, Voilà pourquoi peu importe le vent qui s'élève, каким бы ни был ветер, peu importe le vent qui s'élève, он тебе покажет, как поставить парус. il va te montrer comment positionner tes voiles. Амен. Amen. Амен. Amen. Амен. Amen. Каким бы ни был ветер, Peu importe le vent, каким бы ни был ветер, peu importe le vent, он покажет тебе. il va te montrer, Он покажет мне, il va me montrer как настроить парус. comment positionner mes voiles. Именно в этом те, которые занимаются этим спортом, Et я не знаю, en как называется cela, правильно, ceux qui Parusni. sont dans ce sport des navires qui... de navires, La course des navires, je sais pas comment... Самое важное, это научиться управлять ce important, c'est apprendre comment positionner и как использовать ветер. et comment utiliser à son avantage le vent. Как использовать ветер? Comment utiliser à son avantage le vent. Вопрос не в том, что ветер есть. La question n'est pas du fait que le vent existe. Они знают, что ветер есть. Ils savent qu'il y a le vent. И все, которые принимают участие, знают, что ветер есть. Et tous ceux qui viennent pour participer, ils Но savent que le vent настолько existe. ты мудро используешь тот же самый ветер, который дует для всех одинаково, Et comment tu peux être intelligent et sage, utiliser le même vent qui souffle pour tout le monde. это и определит, Et c'est кто celui qui сможет va победить. définir qui sera victorieux. Амен. Amen. И по этой жизни у нас есть разные ветры, которые поднимаются против нас. Et par cette vie, nous avons différents vents qui s'élèvent, qui soufflent contre nous. Много. Они просто поднимаются шквалом против тебя, против твоей жизни. Beaucoup de vents qui s'élèvent, qui soufflent contre toi, contre ta vie. Но послушай, Écoute-moi.
Rядом с тобой À côté de toi, есть Дух Святой. il y a l'Esprit Saint. Амин. Amen. Есть Дух Святой. Il y a l'Esprit Saint. Есть Дух Святой. Il y a l'Esprit Saint. Пожалуйста. Je t'en prie. Иисус говорил, Jésus disait что ты помощник. et que tu es celui qui aide. Амин. Amen. Он параклетос. Il est le Paraclétos. Он помощник. Il est celui qui aide. Он тот, который обладает теми же свойствами, что и Христос. C'est celui qui a les mêmes propriétés que Jésus-Christ. Амин. Amen. И если Иисус помогал, Et si Jésus aidait, теперь maintenant, есть Дух Святой. il y a l'Esprit Saint. И ты когда молишься, Et quand tu pries, ты просишь, tu demandes, Боже, Dieu, как мне быть в этой ситуации? comment je peux me sentir, Как вести себя? comment me vont me Что conduire? делать? Qu'est-ce qu'il faut И faire? Дух Святой, Et l'Esprit Saint, Он подсказывает il тебе. va te dire, Он подсказывает il тебе. va te dire, Вот сделай так. voilà, fais ceci, Сделай так. fais cela. Сделай так. Fais ceci. Но самое интересное, Mais ce qui est intéressant, возможно, la possibilité, мы можем, я не знаю почему, мы можем иметь те же самые трудности. nous pouvons avoir les mêmes difficultés. Аман, проходи, пожалуйста. Аман, viens Аман, ici, s'il te легче plaît. показать, да. Je Аман, vais можешь montrer. подойти, а? Аман. Viens ici, Aman. Вот. Слава Богу, брат. Gloire à Dieu. Вот. Мы можем иметь тот же самый ветер, который дует, Nous pouvons avoir le même vent qui souffle. и Аман молится, Et Aman est en train de и prier. я тоже молюсь. Et moi aussi je prie. Боже, помоги, как? Dieu aide, comment s'en sortir? И Et Бог Аману говорит, Dieu va dire à Aman, Аман, Aman, Аман понял. Aman a compris. Я тоже молюсь. Moi aussi je prie. Боже, как? Dieu, comment m'en sortir? Бог мне тоже. Dieu aussi va me chuchoter la réponse, va me dire qu'est-ce qu'il faut faire. Меня туго доходит, мне чуть дольше. Mais pour moi, comme ça rentre difficilement dans la tête, il va chuchoter plus Дальше, que... чем у Амана. Bon, il va chuchoter plus qu'il a fait chez Aman. Теперь, Maintenant, тот же самый ветер. le même vent, У меня моя лодка, moi j'ai ma barque, у него его своя лодка. lui il a aussi sa barque, Ошибкой большой будет, et une grande erreur sera если я буду думать, si je vais commencer à что penser так как comme мы с Аманом moi et Aman, находимся на одной и той же реке, nous sommes sur le même fleuve, и у нас лодки, возможно, даже той же фирмы, nous avons certainement les barques de la même entreprise qui les fabriquée. то, скорее всего, то, что сказали Аману, Certainement ce qui a été dit à Aman, это будет то же самое, что и мне. et ça sera certainement la même chose qui sera dit. Это ошибка. Ça c'est une Почему? erreur. Pourquoi? Потому что когда Бог говорит Аману, Parce que Dieu quand il parle avec Он Aman, видит, il voit какие мускулы Амана. il voit ses muscles. Амен. Et Amen. И Он видит, какие мои, простите. Il voit mes muscles, excusez-moi. То есть, Et voilà. когда Он дает совет Аману, Et quand il donne un conseil à Aman, как даже держать палуб, comment tenir le voilier, то Он, Бог, учитывает et Dieu prend en considération силы Амана, la force d'Aman, его выносливости, il va comment tenir, и Бог учитывает et Dieu prend en также considération мои силы aussi mes forces, и мою выносливость. il voit aussi comment je peux contenir tout cela. Поэтому Voilà pourquoi Бог Dieu на нас всех имеет те же нужды, те же запросы, те же вопросы, иногда может ответить немножко по-разному. à nous tous qui avons des besoins, nous prions à Dieu, il peut avoir des réponses différentes. И это, возможно, тебя будет удивлять. Почему? Ça peut peut-être étonner, tu vas dire Почему ему pourquoi. дали так и работает, а у меня так не работает? Ça a marché, mais chez moi, Вопрос не comme в ça, том, ça va что fonctionner. не работает у тебя. La question n'est pas parce que ça ne travaille pas chez toi. Вопрос в том, что Бог учел, кто ты. Et la question est que le Seigneur a pris en considération qui es Он tu. знает твой уровень веры. Il connaît ton niveau de foi. Он знает, что ты можешь, что ты не Il можешь. sait qu'est-ce que tu peux et qu'est-ce que tu ne И он peux pas. дает тебе совет, исходя Il te donne le conseil partant из того, на каком ты уровне. en tenant en compte ton niveau de foi. Амин. Amen. Амин. Amen. Спасибо, брат. Merci, frère. Амин. Amen. Амин. Amen. Поэтому это важно. Voilà pourquoi il est Ожидать important всегда от Духа Святого. attendre de l'Esprit Saint, Молиться
prie и понимать, что Бог тебе отвечает индивидуально. et comprends que le Seigneur te répond de façon individuelle. Бог с каждым из нас Dieu avec chacun d'entre nous работает индивидуально. travaille personnellement Мы avec la можем с personne. тобой сидеть на одном и том же собрании, как сейчас слушаем одну и ту же проповедь. В конце мы выйдем, спросить, что ты для себя получил. Et nous pouvons tous avec toi à s'asseoir dans le même culte, écouter la même prédication et à la fin sortir, on te pose la question, qu'est-ce que tu as reçu? Ты узнаешь, тот получили, этот такой получили, этот такой получили. Хотя одно собрание. Et tu comprendras que l'autre il a reçu cette chose, l'autre a reçu une autre chose, bien que c'était le même culte. Потому мы должны знать одно. Parce que nous devons connaître une chose. Бог Dieu, трудится il travaille индивидуально personnellement по отношению к каждому из нас. avec chacun d'entre nous. Были много слепых в Et il y Израиле. avait beaucoup de gens qui étaient aveugles. Другой Иисус сказал, прозри, прозрели. Un autre, Jésus a dit, recouvre ta vue. Il a recouvert sa vie. Вартимей. Vartimée. Прозри. Il dit, recouvre ta vue. Он прозрел. Il a recouvert sa vue. Амин. Amen. А другие написано, что Иисус, посмотри на него, Et d'autres, il est écrit, Jésus l'a regardé. плюнул, Il a краще. craché sur la boue, sur la terre. Он сделал как бремя. Il a fait une boue avec son crachat. И он взял это, Il a pris cela. помазал глаза. Il a mis sur ses yeux. Но мы же все понимаем прекрасно. Et nous comprenons très bien Что ensemble. и так, хоть я мог, возможно, что-то вот видеть, еще тут еще песок в мои глаза, Et peut-être que je pouvais voir un tout petit peu, mais là tu mets encore le sol, La boue. le sable, la boue dans mes yeux. еще хуже должен становиться. Ça devrait devenir encore pire. Но дело в том, что Mais le problème est que для Вартимея pour Bartimée, путь исцеления le chemin de la guérison, было таким. c'était cette façon. Но для этого Mais pour celui-là, тоже, который слепой, et qui est également aveugle, нужно было плюнуть. il fallait cracher sur la terre Для того, чтобы получить исцеление. pour recevoir la guérison. Еще пойти, еще куда-то, еще умыть, еще как глаза помыть. То есть столько процессов для этого. Этот мгновение получил, а этот еще как его помазаться, еще найти, еще Иисус еще как издевается. И так я вот чуть-чуть видел, намазал меня брением. Et ici, c'est comme si pour l'autre, Jésus a juste dit, recouvert sa vue, il a recouvert la vue. Celui-là, c'est comme si Jésus se moque de lui. Я уже перешел сразу брением. Et lui a dit, грязью, намазал ему грязью. il a pris la boue là, il a mis à ses yeux. И еще Иисус говорит, Et Jésus lui dit, теперь иди et maintenant, vas-y. на, как его это, Силой, который называется Силой. Источник. Vas-y à la source d'eau qu'on appelait Siloï. Представь себе, Et c'est un peu de mettre с этим грязью. l'aveugle qui a la boue sur les yeux encore. Куда ты идешь? Tu vas où? Иисус, он же и так не видит. И Бог говорит, иди, найди еще этот... То есть, и Jésus, так я не вижу. Jésus, Ты меня tu sais еще bien que je ne vois все pas. испортил. Et tu as encore И tout еще gaspillé. отправляешь меня найти какой-то источник. Et tu m'envoies encore chercher une source d'eau. И вот идет. Et là, il marche. И люди, аж бедник, а что, кто на тебя так издевался? Les gens disent, mais pauvre, qui s'est moqué de toi de la sorte? Что же? Иисус Христос. C'est Jésus-Christ. А ну, кто? Иисус. Mais qui? C'est Jésus. Иисус, это же Иисус. C'est Jésus qui a fait ça. Амен. Amen. Это важно. C'est important. Это важно нам это все понимать и уразуметь. Et c'est pour nous, pour Поэтому comprendre. Бог любит тебя. Et voilà pourquoi Dieu Бог t'aime. любит меня. Dieu m'aime. И Он работает с нами Il travaille avec nous по-разному. personnellement avec chacun d'entre nous. С учетом Prenons твоей en considération сущности. ta nature. Амен. Amen. С кем-то быстрее, Avec une autre personne, c'est beaucoup с plus кем-то rapide. медленнее. Avec une Вартимей autre personne, c'est сразу beaucoup plus. поменялся все. Et Bartimée, c'était directement, il a Пришел, changé. сказали, Il est venu, уху, on a побежал. parlé, il a reçu la guérison. А тот Et celui-là, целый процесс еще. c'était tout un processus. Тот же самый Бог. Le même Dieu. Тот же самый Бог. Le même Dieu. Тот же самый Бог. Le même Dieu. Важно. Ce qui est important, Он тебе скажет, il te dira, стой здесь, mets-toi debout я ici. сейчас буду как плевать. Je vais maintenant cracher. Не на тебя, конечно, Pas sur toi, bien sûr, на землю. mais sur la terre. Не убегай. Ne fuis pas.
Amen. Amen. Важно, когда Бог работает над тобой. Ce qui est important quand Dieu travaille sur toi, Он работает надо мной. il travaille sur moi. Не убегать. Ne pas fuir. Потому что он всегда Parce que toujours, настроен, il est chargé de à faire. он всегда Il est toujours исходит prend en considération из любви. de son, il prend et tout ce qu'il fait et ça part de son amour. Amen. Amen. Он всегда исходит из любви. Et il prend tout cela de son amour. Проблема человеческой натуры в чем? Le problème de la nature humaine est Потому что мы с вами на своем уровне, parce que vous et moi à notre niveau, с учетом prenons en considération характера, le caractère, воспитания, l'éducation, темперамента, le tempérament, все остальное, tout культуру ce и так qui далее, так est далее, la culture. мы хотим дать оценку действий Бога. Et nous voulons donner une note à l'action, à l'œuvre de Dieu. Поэтому мы с нашей стороны, Voilà pourquoi nous, de notre côté, мы смотрим на это, nous иногда, voyons cela как на что-то, плохое, как он мог так, это же не любовь. comme il y a quelque chose de mauvais. Comment il peut agir de la sorte? Ça, c'est pas l'amour. Но Бог Mais Dieu, по какой-то причине, partant de ses principes, которые я не знаю всегда, pour des raisons que je ne connais pas toujours, какие-то вещи certaines choses, делает. il fait. И он все, что он будет делать, Et tout ce qu'il va faire ou bien accomplir, он будет исходить из любви. il va partir de l'amour. Amen. Amen. Все, что он делает, Tout ce qu'il a fait ou bien il accomplit продиктовано est dicté любовью. par son amour. И ничем иным. Et il n'y a pas une autre chose qui le dicte. Ничем иным. Il n'y a pas une autre chose. Amen. Amen. Поэтому важно, чтобы ты и я мы понимали, Voilà pourquoi il est important que toi et moi nous что comprenions христианство et que le christianisme сильно отличается от других религий этого мира. diffère de différentes religions dans ce monde. Когда вы изучаете другие религии, Et quand vous étudiez d'autres religions, вы заметите следующее. vous allez remarquer ce qui suit. Люди Les gens поклоняются своему Богу, adorent leur Dieu, своему Богу, leur Dieu entre parenthèses, башку, это вот лучше, diront les petits dieux. petits dieux. И отношение La relation между их Богом и entre ими leurs petits dieux et eux строится на основании всегда справедливости. Se construit sur la base de ce qui est juste. То есть, Ça veut dire, если он si lui, делает правильно, il fait les choses comme cela se doit, Бог его, son Dieu, поощряет, вознаграждает. il va l'encourager, va lui donner ce qu'il demande. Если он делает неправильно, Et s'il ne fait pas les choses comme cela se doit, Бог его убьет или там, накажет. son Dieu va le punir ou bien le tuer. И Бог всегда остается на таком расстоянии от своего, от его, как его, человека, так скажем. Et ce qui se passe, que leur Dieu demeure toujours à une distance telle qu'avec cette personne. То есть они стремятся к нему, но он всегда как бы, там. Et c'est comme si eux ils se tirent vers lui, lui il est toujours là-bas plus haut. Бог наш, Notre Dieu, если можно говорить христианский Бог, если si on так можно peut говорить, dire le Dieu chrétien, который мы называем Иисус Христос, que nous appelons Jésus-Christ, который был от начала, qui était au début и который тоже от начала сущий. et qui au début est la nature. Послушайте, Écoutez-moi, наш Бог, notre Dieu, он не только живет далеко, лишь находится далеко от нас. c'est pas juste qu'il vit loin de nous, il сократил дистанцию. il a diminué cette distance. Он сократил дистанцию. Il a diminué cette distance. Настолько сократил, Il a tellement diminué что Библия говорит, что он обитал среди нас. et que la Bible déclare qu'il a habité parmi nous. Он стал подобный нас. Il est devenu comme nous. Потому что Бог наш, Parce que notre Dieu, он есть любовь. il est amour.
И он не мог свою любовь там на таком расстоянии только доказывать свою любовь там. Il ne peut pas démontrer ou bien révéler son amour à une telle grande distance. Он решил прийти Il a décidé de venir и прийти на эту землю, et venir sur cette terre, стать ближе к нам, être proche de nous, чтобы мы могли его понимать. que nous puissions le comprendre. Понятно, что все равно мы не можем понять Бога до конца. Он не был Богом. Bien sûr que nous ne pouvons pas comprendre Dieu jusqu'à la fin parce qu'il ne saurait pas été Dieu. Но он сделал это доступным для того, кто на самом деле хочет. Il a fait qu'il est devenu, il est devenu accessible à celui qui le veut. Amen. Amen. Бог стал доступным. Dieu est devenu И когда он accessible. пришел к нам, Et quand il est venu chez nous, он стал доступным. il est devenu Он accessible. умер на кресте, Il est mort sur la croix. чтобы теперь Que maintenant, тот разрыв, который был между нами, et que cette distance qui était entre nous, она была полностью сокращена. et qu'elle soit vraiment enlevée. И Библия говорит нам, Et la Bible nous déclare что наши грехи, они прощены. et que notre péchés ont été pardonnés. Amen. Amen. Бог простил наши грехи. Dieu a pardonné nos péchés. Это да. Oui et amen. Бог все простил. Dieu a tout pardonné. Он все простил. Il a tout pardonné. Но что получается? Mais qu'est-ce qui arrive? Иногда то, за что Бог простил нас, Et parfois, ce pour lequel Dieu nous a pardonné продолжает жить внутри нас. continue à vivre à l'intérieur de nous. Не потому, что Бог не смог это простить. Ce n'est pas parce que Dieu n'a pas pu le pardonner, Потому что мы храним это в жизни внутри нас. parce que nous conservons la vie de cette chose à l'intérieur de nous. И приходит осуждение. Et vient maintenant ce qu'on appelle le jugement. Amen. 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 И мы начинаем думать, как бы Бог осуждает нас. Et nous commençons à penser comme si Dieu est en train de nous juger, Condamné. condamner. Как если Бог, Он осуждает нас. C'est comme si Dieu est en train de nous condamner. Дорогие, Cher, я хочу сказать добрая новость. je vais vous dire une bonne nouvelle. Добрая новость. Une bonne nouvelle. Бог, Dieu, Бог Dieu, не осуждает никого. Dieu ne condamne personne. Ты скажешь мне, Tu me diras, ну, Бог же есть, Он же святой. mais Dieu, il est saint. Amen. Amen. Он ненавидит грех, да? Il n'aime pas le péché, oui. Он любовь, Il est amour, да? oui. Значит, Он принимает грех? Ça veut dire qu'il accepte le péché? Нет. Non. Он принимает нас, но не грех. Il nous reçoit, mais pas le péché. Amen. Amen. Он нас принимает. Nous, il nous reçoit. Ему не нравится то, что иногда мы делаем. Il n'aime pas ce que nous faisons souvent. Но Он любит нас. Mais lui, il nous aime. И Бог не осуждает. Et Dieu ne te condamne pas. Это то, о чем я хочу начать сегодня. Et c'est ce sur quoi je veux commencer aujourd'hui. Что Бог не Dieu- осуждает никого. Dieu ne condamne personne. Amen. Amen. Бог не осуждает тебя. Dieu ne te condamne pas. Означает ли это, что я могу делать все, что хочу? Est-ce que ça veut dire que je peux faire tout ce que je veux? Нет. Non. Но Бог тебя не осуждает. Dieu ne te condamne pas. Мы должны понимать одно. Nous devons comprendre une chose. Когда ребенок, Quand un enfant, он младенец. il est encore bébé. Знаете, младенец родился. Un bébé est né. Но владычество или же сила La force, la puissance, Бог дал сыну своему. Dieu a donné à son fils. Есть разница между младенцем Il y a la différence entre un bébé, un enfant petit, и, на русском как младенец и сын. Понятно, что он мужской род, но то есть
sina, sinov, on uje sina. Это говорит о том, что он немножко возмужал, он немножко стал другим, он не просто младенец. Il y a la différence, comme on dit en russe, entre le bébé et le fils, bien que c'est le fils. Mais quand on parle du fils, c'est un bébé qui a déjà grandi, qui a pris maintenant ses responsabilités. Библия говорит, что владычество на раменах у него, у сына. Сын дан вам. Et ça dit que la Bible dit qu'on lui a donné la puissance, je vous ai donné un fils. Потому что Parce que те отношения, которые ты имеешь с сыном, то есть с ребенком какого-то определенного возраста, la relation que tu as avec un enfant à un certain niveau, à un certain âge, ты будешь замечать, tu vas remarquer, что они немножко отличаются от того, что когда ребенок, намного маленький. elle sera différente par rapport à quand l'enfant était encore tout petit. Когда больше старший, как-то больше какое-то доверие. Et plus qu'il grandit, il y a plus la confiance qui apparaît, qui vient. Почему? Pourquoi? Потому что он вырос и, скорее всего, допускается, что у него есть уже понимание каких-то вещей. Parce qu'il a grandi, on se dit qu'il y a maintenant la compréhension de certaines choses. И уже именно тот факт, что он возрос, позволяет себе с ним немножко по-другому строить отношения. Le fait que tu vois qu'il a grandi, ça te permet de construire la relation avec lui d'une autre manière. Хотя это тот же самый сын, который позавчера был младенцем. Bien que c'est le même fils qui était hier, qui était bébé. Но же тот же самый, который возрос Et сейчас. c'est le même qui a grandi aujourd'hui. Поэтому ты и я нам нужно понимать. Voilà pourquoi toi et moi nous devons comprendre. Бог Dieu не осуждает тебя. ne te condamne pas. Бог не осуждает тебя. Dieu ne te condamne pas. Откуда приходит осуждение? D'où sort la condamnation? Осуждение La condamnation приходит vient из нашего сердца. de notre cœur. Осуждение приходит из нашего сердца. La condamnation vient de notre cœur. Давайте откроем место из Писания. Nous allons ouvrir le passage biblique. Первое послание Иоанна, 3 главу. Nous allons ouvrir le premier épître de Jean, le chapitre 3. С 19 стиха. À partir du verset 19. Первое Иоанна 3, 19. Le premier épître de Jean, le chapitre 3, le verset 19. Читаю. Je lis. И вот почему узнаем, что мы от истины и успокаиваем пред ним сердца наши. Par là, nous connaîtrons que nous sommes de la vérité et nous rassurons nos cœurs devant lui. Ибо если сердце наше осуждает нас, то насколько более Бог, потому что Бог больше сердца нашего и знает все. Car si notre cœur nous condamne, Dieu est plus grand que notre cœur et il connaît toutes choses. Аминь. Amen. Здесь, 20 стих я читаю внимательно. Je lis de façon attentive le verset 20. Если сердце наше осуждает нас, Car si notre cœur nous condamne, то насколько более Бог, потому что Бог больше сердца нашего и знает все. Dieu est plus grand que notre cœur et il connaît toutes choses. Вот из этого стиха De ce verset, некоторые читают, d'autres lisent, что если сердце осуждает, si le cœur te condamne, то тем более Бог, à plus forte raison Dieu, который больше сердца, он, конечно же, осудит. qui est plus le cœur, bien sûr qu'il va te condamner. Тут минимум мы видим, что сердце может осуждать. Ici, le minimum, nous voyons que le cœur peut condamner. Теперь посмотрим второй полустище. Maintenant, on va regarder la deuxième partie de ce verset. Беру другой перевод. On этого prend же стиха. une autre traduction de ce même verset, Епископа Кассиана. l'épiscope Cassian. Смотрите, написано. Дети, Il est écrit, les enfants, будем любить не словом, nous n'allons pas aimer la parole. Хорошо. Окей.
Есть такое слово на русском языке, Il y a ce mot en russe, это очень старое слово, старославянское, «коль ми паче». et c'est un vieux mot qui veut dire à plus forte raison. Но Mais это слово не всегда означает тем более. ce mot ne veut pas toujours dire à plus forte raison. Иногда означает намного больше. Parfois, ça veut dire un peu plus que cela. То есть, Ça veut dire, когда мы, тут именно это слово было, как написано, ici, il y a ce mot qui a été écrit. когда мы читаем здесь, Quand nous lisons ici, если сердце наше осуждает нас, то Бог больше нашего сердца. si notre cœur nous condamne, Dieu est plus grand que И notre Он cœur. знает все. Et il connaît toutes Ему, choses. ему, Богу, Он и так все знает. Dieu, il connaît toutes choses. Ему не нужно осуждение сердца, чтобы осудить нас. Il n'a pas besoin de la condamnation du cœur pour nous condamner. Он все знает. Il connaît toutes choses. И Он, тут просто показано, что Бог, Он выше сердца человеческое. Ici, il est montré que Dieu est plus élevé que le cœur d'une personne. И Он все знает. Il connaît toutes choses. Но речь не о том, что Он осуждает. On ne dit pas ici qu'il condamne. Амен. Amen. Амен. Amen. Бог больше сердца твоего. Dieu est plus que ton cœur. Читаю. Je lis. Ай, тут надо и сократить, и немного больше сделать. Окей. Если сердце наше осуждает нас, то насколько более Бог, потому что Бог больше сердца нашего. Возлюбленные, если сердце наше не осуждает нас, то мы имеем дерзновение к Богу. Смотрите, Si notre cœur nous condamne, Dieu est plus grand que notre cœur. Et il connaît toutes choses. Bien-aimés, si notre cœur ne nous condamne pas, nous avons de l'assurance devant Dieu. итак, Et voilà. если сердце не осуждает, Si le cœur ne condamne pas, у нас есть дерзновение перед Богом. nous avons de l'assurance devant Dieu. Если мы вспомним разговор Иисуса с женщиной, которая была взята в прелюбодеянии. Et si on se rappelle de la conversation qu'il y avait entre Jésus et la femme qui a été Prise en adultère. en adultère. Иисус говорит такие слова. Jésus И dit ces я mots. не осуждаю тебя. Et moi, je ne te condamne pas. Амен. Amen. Но сердце человека Mais le cœur d'une personne осуждает condamne через совесть. au travers de Совесть. Conscience. au travers de sa conscience. Потому что совесть имеет голос нашего сердца. Parce que la conscience, c'est la voix de notre cœur. Амен. Amen. Совесть – это голос сердца. La conscience, c'est la voix du cœur. Итак, Et voilà. значит, Ça veut dire, если наша совесть нас осуждает, si notre conscience nous condamne, тогда en ce moment, мы не можем это проектировать на Бога, потому Nous что ne Бог pouvons- не осуждает. nous ne pouvons pas le projeter à Dieu parce que Dieu ne nous condamne pas. Совесть La conscience, – это то, что Бог дал человеку от создания мира. c'est ce que Dieu a donné à l'homme à la création du monde. А это в своем роде как какой-то, как сказать, частица Бога, который могло человеку показать, что хорошо, что плохо. Et la conscience, c'est comme une petite partie de Dieu qui peut montrer à l'homme qu'est-ce qui est bon, qu'est-ce qui est mauvais. Конечно, я понимаю, что мы наших детей воспитываем, слава Богу. Je comprends que nous éduquons nos enfants, gloire à Dieu, Но mais даже дети маленькие, même les enfants, quand ils sont petits, на каком-то возрасте, à un certain âge,
Они начинают понимать, что это плохо. Не всегда потому, что ты говоришь об этом. Il commence à comprendre que ça, c'est pas bon. C'est pas parce que tu le dis tout le temps. То есть внутри есть совесть. À l'intérieur, ils ont la conscience. Конечно, слава Богу, что мы воспитываем. Bien sûr, c'est une bonne chose que nous les éduquons. Поэтому совесть и при этом это человек верующий или неверующий, нет разницы. Voilà pourquoi la conscience, peu importe la personne croit ou bien ne croit pas, Есть совесть у него. il a la conscience И он понимает, et il comprend что это плохо, et que ça c'est mauvais и это хорошо. et ça c'est bon. Но Бог, Mais Dieu поместив эту частичку внутри человека, a mis cette partie dans l'homme также de la même façon. оставил человека с этим. Il a laissé l'homme avec cela. Parce que очень тонкая вещь. Et je parle des choses qui sont vraiment profondes. То есть Бог не в ответе за нашу совесть. Dieu n'est pas là pour répondre à notre conscience. Значит, наша совесть, раз она в нас, Ça veut dire que notre conscience est en nous, она работает, elle travaille. но из-за греха падения, Du fait du péché originel, когда человек упал в грех, quand la personne est tombée dans le когда péché, проклятие пришли, et quand il y a la malédiction est venue, они также повлияли и на совесть человека. elles ont également agi sur la conscience de l'homme. Поэтому Voilà pourquoi та же самая совесть, la même conscience которая тебе говорит, qui te dit, что, допустим, Par exemple, убить это не то, что грех, это плохо. tuer, c'est pas juste un péché, mais c'est mauvais. Я просто хочу использовать слова духовно, грех, вот что чисто по совести, да, убить это плохо. Je peux prendre les paroles bibliques, je veux seulement dire par rapport à la conscience que tuer, c'est pas bon. Два человека снова стоят, Deux personnes se mettent encore debout. они неверующие. Ils ne sont pas des chrétiens. Один из них Un d'eux, по своей совести понимает, что убить это плохо. par rapport à sa conscience, comprend que tuer, c'est pas bon. Другой смог свою совесть отговорить или же перепрограммировать настолько, что убить можно. Et l'autre personne a tellement programmé sa conscience qui lui fait dire maintenant que tuer, c'est bon. То есть, Ça veut dire, и здесь совесть, et ici, c'est la conscience, и здесь совесть. et chez l'autre aussi, c'est la Только conscience. один смог Seulement un d'eux, из-за греховности du fait du péché, в совести убедить себя в том, что это убийство, ничего там такого плохого нет. il s'est fait convaincu dans sa conscience que tuer, il n'y a rien de mauvais à l'intérieur. Другое, это убийство, того что нельзя. L'autre dit non, tuer c'est impossible, on ne peut pas le И у faire. того совесть, Et l'autre, il a la conscience, и у того совесть. et l'autre aussi a la conscience. Поэтому, хотя совесть Voilà pourquoi, bien que la conscience нам дано Богом, nous a été donnée par Dieu, но она иногда притупляется. parfois elle nous rend sans jugement. И даже мы сами иногда говорим, что это судья, это бессовестный. Et parfois nous disons même que oui, ce juge, il a été sans conscience. Почему? Pourquoi? Ну, потому что то, что для нас, то, что мы понимаем, что логика нормальна, потому что ему дали взятку, то он смог себя уже убедить, что он может, вот, это посадить того, дали деньги, ну, пассажиру, какая разница? Что кого-то посадить надо? Et parce que ce que nous pensions logiquement, c'est ce qu'il fallait faire, il ne l'a pas fait parce qu'il a eu des petits pots de vin. И ему все равно. Et peu importe pour lui là. Все равно кого-то посадить надо. Ну, того, дали больше, ну, того посажу. Peu importe qui Если va дадут mettre en больше, того prison, посажу. on donne beaucoup d'argent, je fais mettre celui-là en prison ou bien je mets l'autre. То есть, Ça veut dire, как бы мы должны на свою совесть, как бы, жить по совести, et nous devons vivre selon notre conscience, но mais эта совесть, et cette conscience, она повреждена грехом. elle a été
amputé ou bien touché par le péché. Поэтому ты иногда или я, мы можем оправдать какие-то действия совесть своей, что человек говорит, что а меня совесть не осуждает. Voilà pourquoi toi et moi, nous pouvons à un certain moment justifier les œuvres de notre conscience. Voilà pourquoi les gens disent que ma conscience ne me condamne pas. Хотя Bien que ты на него смотришь, tu le regardes à cette personne, как, извини, tu dis, mais excuse-moi, ты с Луны упали или как? quoi, tu es tombé de la lune ou quoi? Как это тебе совесть не осуждает? Ну, Comment- смотри, что ты натворил. Ta conscience ne te reproche rien. Regarde ce que tu as fait. Он говорит, у меня шалом, Il dit, non, moi c'est bon, j'ai la paix. меня это не осуждает. Non, moi ça ne me condamne pas. Хоть бей его, и не Tu peux поможет. même le taper, ça ne va pas aider. Почему? Pourquoi? Ну, потому что он убедил себя. Parce qu'il s'est Своей fait совестью, convaincu que dans что sa это conscience правильно. et que c'est une bonne chose. Теперь это стало уже правилом в его жизни, C'est devenu la loi dans sa vie, comme une règle. comme une règle. То есть он убедил себя, что это правильно, теперь это стало частью его жизни. То есть он теперь может так жить, так поступать, потому что совесть теперь его уже в этой сфере не осуждает. Совесть его не говорит ему в этой. Il s'est convaincu que c'est une bonne chose, voilà pourquoi sa conscience ne le reproche plus, c'est devenu une règle pour lui. И время. Хорошо. Аминь. Amen. Но мы продолжим, ничего страшного. Поэтому мы должны понимать, Voilà pourquoi nous devons comprendre. Бог Dieu не осуждает тебя. ne te condamne pas. Повторяю. Je répète, Что бы ты ни делал, peu importe ce que tu feras, Бог не осуждает. Dieu ne te condamne pas. Поймите одно, я не Comprendre chose. проповедую вам гиперблагодать, да, что можно творить все, что хотим. Поймите, я очень балансирую проповедь. Я Je ne suis знаю, pas en train de vous prêcher une super grâce que vous pouvez faire tout ce que vous voulez. Non, il faut balancer la prédication. Амин. Аминь. Потому что сейчас я говорю на эту тему, поэтому я все аргументы привожу эту тему. Voilà. Когда будем говорить о святости Божьей, я вам покажу, какой Бог святой. Et voilà, je parle de ces choses parce que maintenant nous parlons de ce thème. Voilà pourquoi je donne ces exemples. Quand nous allons parler de la sainteté de Dieu, je vais montrer comment Dieu est saint И как он ненавидит грех. et comment il n'aime pas le péché. Амин. Amen. Но мы говорим Mais nous parlons сейчас maintenant о осуждении, de конденации. la condamnation. Поэтому запомни, Voilà pourquoi retiens. что бы ты ни делал в прошлом, Peu importe ce que tu as accompli dans le passé, даже если ты сделал аборт, même si tu as déjà avorté, даже я не знаю, что ты такой сделал, même si tu as fait quelque chose que je ne sais pas quoi là, Бог тебя не осуждает. Dieu ne te condamne pas. Бог не осуждает. Dieu ne te condamne pas. Потому что Parce que осуждение la condamnation приносит вину, amène чувство вины, le sentiment вина, de culpabilité. de culpabilité. Amen. Amen. Осуждение приносит вину. La condamnation amène la culpabilité. И вина, Et la culpabilité, чувство вины, она снедает тебе как гангрена. elle te renferme, elle te ронge ronge comme les gangrènes. Как гангрена, как лепра. Comme la lèpre. А? Проказа. C'est comme la lèpre. C'est comme la Как lèpre. проказа. Она снедает тело. Вот. Именно вот. Elle ronge Вина, ton corps. чувство вины, Le sentiment de la culpabilité, оно снедает тебя внутри. Человек снаружи такой, но внутри он просто уже мертв. elle te ronge de l'intérieur. De l'extérieur, la personne est vivante, mais à l'intérieur, elle est déjà morte. Потому что человек ходит Parce que la personne marche, под осуждением. il marche sous la condamnation. И осуждение уже дало вину. Et la condamnation amène la culpabilité. И когда вина приходит, Et quand la culpabilité arrive, возникают такие фразы. il y a ce genre de phrases qui apparaissent. Я не такой, как все. Je ne suis pas comme tout le monde. Это не для меня. C'est pas pour moi. Бог не любит. Dieu n'aime pas. В этой жизни я только провожаю других. Dans cette vie, je ne fais qu'accompagner les autres.
C'est pas pour moi. Ça veut dire quoi? C'est pas Dieu qui donne cela. C'est la condamnation qui a donné naissance à la culpabilité. Et cette culpabilité t'amène vers le mur et elle va t'amener à la mort, ça va donner la mort. Et ici, je veux te dire, peu importe les prisons de la culpabilité dans laquelle tu te retrouves, je vais te dire, sors à la liberté. Amen. Amen. Je dis, sors pour avoir la liberté. Sors pour avoir la liberté. Sors pour avoir la liberté. Parce que si le cœur condamne, Jeśli ja mogę перефразировать фразу, там написано, если сердце ваше не осуждает, то вы имеете мир. Другим словом, если сердце осуждает, то у вас нет мира с Богом. Je peux paraphraser ici, là-bas il est écrit, si le cœur vous condamne, ça dit que vous n'avez pas la paix. Mais si le cœur ne vous condamne pas, ça veut dire que vous avez la paix avec Dieu. Voilà pourquoi le travail du diable, le travail de notre ennemi, c'est de te condamner, de te dire toujours ce que tu as fait là dans ce temps-là. Oui, tu t'es repenti. Non, ça s'efface pas comme ça là. Ça se pardonne pas comme ça. Et la personne, il dit oui, c'est un péché qui pèse. Bien sûr, certainement, c'est ma croix. Et je veux la porter toute ma vie. Non, non, non et non. Ce n'est pas ta croix. Tu n'as pas besoin de porter une croix. La croix dont tu parles, Jésus a déjà porté cette croix. Amen. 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 Tu es libre. Le prochain dimanche, je vais vous montrer. La Bible nous déclare que Dieu il a nettoyé au travers du sang de Jésus-Christ. Je répète la ligne. Il y a la condamnation. Parce que le cœur condamne. Le cœur condamne parce que la conscience parle. La conscience parle parce que dans le subconscient, il y a la loi du mauvais et du bon. Voilà pourquoi on te dit directement ça c'est bon, ça c'est pas bon. Et Dieu, qu'est-ce qu'il a fait? Il est écrit, il est écrit, il a nettoyé notre conscience qui était touchée par le péché. Amen. Amen. Et ça sera la prochaine fois. Amen. Amen. Pourquoi Dieu nettoie la conscience qui était touchée par le péché? C'est pour que quand tu vas donner ta vie au Seigneur, ou bien quand tu as commis un péché et que tu demandes un pardon au Seigneur, et que tu saches, et quand la conscience va te parler, regarde, que tu saches que Jésus-Christ, pas juste il a enlevé le péché, et notre conscience, il l'a lavé, il l'a nettoyé. Pour que et quand la conscience va t'amener la culpabilité, tu puisses dire non. Eh bien, il est dit, tu peux maintenant approcher avec conscience à la table de la grâce. Amen. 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 Tu peux maintenant t'approcher. Pourquoi?
tvoja совесть, Parce que ta conscience, она очищена через кровь Иисуса. elle a été nettoyée au travers Она du sang de омыта через Jésus-Christ. кровь Иисуса Elle a Христа. été lavée au travers du sang de Jésus-Christ. Поэтому не принимай Voilà pourquoi осуждение. ne reçois pas la condamnation. Это только дьявол приходит, он как попугайчик, он стоит и повторяет. Ты такой, если ты поверишь, твое дело. Ça, c'est le diable qui te répète. Il est comme un perroquet qui te dit que tu es ceci, tu es cela. Si tu crois à cela, tu vas croire. Но Mais знай, tu dois connaître. моя функция как пастор Ma fonction comme pasteur, открыть тебе слово, c'est d'ouvrir la parole, чтобы ты понимал, que tu comprennes что нету ныне никакого осуждения que maintenant, il n'y a aucune condamnation. тем, которые во Христе живут. Ceux qui vivent en Christ, Ceux qui en Christ vivent par l'esprit et non par la chair. те, которые живете через Те, дух, которые не во по Христе плоти. живут по духу, но не по плоти. Аминь. Amen. Аминь. Аминь. Нету осуждения. Il n'y a plus de condamnation. Нету осуждения. Il n'y a plus de condamnation. Нету осуждения. Il n'y a plus de condamnation. Нету осуждения. Il n'y a plus de И я condamnation. провозглашаю в твоей жизни. Et je déclare Нету dans ta осуждения vie, во имя il n'y a Иисуса. plus de condamnation au nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Будь свободным. Sois libre. Дыши глубже, шире. Respire en profondeur. Бог любит тебя. Dieu t'aime. Но это не означает, что Он одобряет все, что ты делаешь. Ça ne veut pas dire qu'il encourage tout ce que tu fais de mauvais. Аминь. Давайте Amen. встанем. Mettons-nous debout. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Мы продолжим эту тему в следующее воскресенье. Nous allons continuer ce thème le prochain dimanche. Я убежден, что Бог работает с церковью. Je suis convaincu que Dieu travaille avec Бог l'Église. работает с каждым из нас. Dieu travaille avec chacun d'entre Он nous. хочет показать, Il veut montrer что Он любит нас. qu'il nous aime. Он любит нас. Il nous aime. Он не осуждает. Il ne nous condamne pas. Он не осуждает. Il ne nous condamne pas. Он любит тебя. Il t'aime. С этого момента C'est à partir de ce moment, знай о себе, tu dois connaître что ты toi-même не под осуждением. que tu n'es pas sous la Когда condamnation. дьявол будет приходить тебя напоминать, Et quand le diable va venir te rappeler, ты такой, tu es celui-là, tu es celui-là, скажи, ты не по адресу. tu dis que tu n'es pas à la bonne adresse. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Он не по адресу. Il n'est pas à la bonne adresse. Бог хороший. Dieu est bon. Аминь. И Он Amen. любит нас. Et il nous И aime. Он тебя не Et осуждает. lui, il ne te condamne pas. Аллилуйя, Господь, мы Alléluia. благодарим Тебя. Nous te remercions. Спасибо Тебе, Господь Бог. Merci Seigneur Dieu. Благодарим Тебя, Nous te Отец. remercions Père. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions Что Seigneur. ныне Que maintenant, нету никакого осуждения. il n'y a Аллилуйя. aucune condamnation. Ныне. Maintenant. Ныне это значит сегодня. Maintenant, ça veut dire aujourd'hui. Ныне это не завтра. Maintenant, c'est pas demain. Ныне это сегодня. Maintenant, c'est Но aujourd'hui. завтра никогда не будет. Et peut-être demain, il va pas Потому что arriver. когда ты будешь спать, ты проснешься. Parce que si tu tombes et que tu te réveilles, Когда ты будешь спать, и ты проснешься. et quand tu vas dormir, quand tu vas te réveiller, Проснешься. tu te réveilles. Это опять ныне. Ah, c'est maintenant encore maintenant. Аминь. Amen. Ты постоянно живешь в ныне. Et tu vis tout le temps dans maintenant. Ты постоянно живешь в ныне. Tu vis tout le temps dans maintenant. Ты постоянно в ныне. Tu es pas tout le temps dans maintenant. Ныне нету никакого осуждения. Maintenant, il n'y a aucune Тем, condamnation. которые во Христе живут по духу, Ceux qui vivent en esprit dans Jésus-Christ, но не по плоти. mais pas par Они живут по духу. ils vivent dans en esprit. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Дай Богу славу. Donne la Он gloire à Dieu. достоин Il славы. mérite la О, gloire. Господь, мы благодарим Oh Тебя. Seigneur, nous te remercions. Спасибо, что Ты здесь среди нас. Merci que tu es parmi nous. Спасибо за Твое Слово. Merci pour ta parole. Господь, Seigneur, Ты нас не осуждаешь. tu ne nous condamnes pas. Господь, Ты любишь нас. Seigneur, tu nous aimes. Ты любишь нас. Tu nous aimes. Ты принимаешь нас. Tu nous reçois. Ты ненавидишь грех, Tu n'aimes pas le péché, но Ты любишь mais человека. tu aimes l'homme. И Ты желаешь, Et tu чтобы désires мы жили по духу et que nous vivons par и не l'esprit. угождали свою плоть. Et pas juste selon pas vivre selon notre corps.
Спасибо тебе, Господь. Merci Seigneur. Возвеличим имя Твое. Nous élevons ton nom. Благословим друг друга. Nous bénissons les uns И les мы autres. Et провозглашаем. nous déclarons. Мы Et провозглашаем. nous déclarons. Мы провозглашаем, Nous déclarons. что мы не под Et осуждением. que nous ne sommes pas sous la condamnation. Говори это, что я не под осуждением. Répète que je ne suis pas sous la condamnation. Повтори для себя, я не Répète под pour toi-même осуждением. que je ne suis pas sous la condamnation. Попробуй это произносить. Попробуй. un peu de le Не бойся prononcer. это говорить. N'aie pas Говори. peur. Есть Parle. сила в этом. Prononce. Il y a Я la не под puissance. Je осуждением. ne suis pas sous la condamnation. Я не под осуждением. Je ne suis pas sous la condamnation. Я не под осуждением. Je ne suis pas sous la condamnation. Благодарим Тебя, Nous te Господь. remercions, Seigneur. Благодарим за Духа Святого. Nous te remercions pour l'Esprit Saint. Благодарим за любовь Божью. Nous te remercions pour ton amour. Благодарим за силу Божью. Nous te remercions pour le Fils de Благодарим Dieu. за святость Божью. Nous te remercions pour la sainteté de Dieu. Благодарим за благодать Божью. Nous te remercions pour la grâce de Dieu. Благодарим Тебя, Nous te Господь. remercions, Seigneur. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Amen. Amen. Amen, святые. Amen, les saints. Amen. Amen. Итак, Et voilà. мы продолжим следующее воскресенье. Nous allons continuer le prochain dimanche. Но знай, Tu dois connaître. не живи под осуждением. Ne vis pas sous la condamnation. Нет, это не для Non, тебя. c'est pas Бог toi. освободил тебя. Dieu t'a libéré. Он омыл тебя. Il t'a lavé. Он очистит твою совесть. Il a lavé ta conscience. Amen. Amen. Не живи в осуждении, живи в мире, в радости. Ne vis pas dans la condamnation, vis dans la paix et dans la joie. Значит, если нет осуждения, тогда ты имеешь дерзновение, ты имеешь мир с Богом. Et ça veut dire que s'il n'y a pas la condamnation, ça veut dire que tu as l'assurance et tu as la paix avec Dieu. И ты можешь прийти в Его присутствие. Et tu peux venir dans sa présence. Amen. Amen. Пусть нас Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня во все. Бог, Он и так об этом знал до твоего уверования.